Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины? Как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав, как детей, от дождя их к груди, как слезы они вытирали украдкой, как вслед нам шептали «Господь вас спаси!» и снова себя называли солдатками, как встарь повелось на Великой Руси. Слезами, измеренный чаще, чем верстами, шел тракт, на пригорках скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась, как будто за каждой русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся за в Бога неверующих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки Родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенскую, дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезою и песню женскую, впервые война на проселках свела.